Назвіть на вашу думку самі без вправи. Що за дурнуватий вопрос такий упражнення придумали до нас? не може бути яке упражнення хороше, яке безполезне. Я недавно кстати в Тіктокі бачив за вертикальну тягу за голову. Ребята, ви що прикалуєтесь серйозно? блядь, що це безполезне упражнення. Просто, коли у тебе не вистачає знань примінити, його, вставити правильно в програму. тогда оно для тебя, конечно, бесполезно. Для того, чтобы понимать, что упражнение полезно, надо опыт, который ты применял в своей практике и своими клиентами. И когда, блядь, просто пиздеть, что это бесполезное упражнение, это да, пуловер. Это вообще мана бисы, блядь, когда люди говорят, что пуловер оперик скамейки, да, это бесполезное упражнение. Вы скажите Арнольду, блядь, что это бесполезное упражнение. Выросло целое поколение от Сергея Оливы или Ларис Пота первого, заканчивая мной. Я делаю регулярно. Особенно, если блюдо люди разбирались в физиологии, то это упражнение надо делать после каждой тренировки. После дня ног, именно после приседаний, делали пловер для того, чтобы растянуть позвоночник, поставить его в нормальное естественное положение. зубчатый широчайшая, грудная, пловер. Одно из лучших упражнений для груди, объема груди. Нема бесполезных упражнений. Есть люди, которые не могут применять на практике эти упражнения. Правильно ставить программу комплекс. Упражнения должны быть вовремя, своевременно и для правильной подготовки или набора, или похудения.